Зачастую все мы сталкиваемся с ситуациями, когда кто-то пытается подорвать наше достоинство, будто в виде неприятных замечаний или неудачной шутки, после которой мы чувствуем себя неловко или униженно. В такие моменты мы, возможно, задумываемся, как ответить так, чтобы не только сохранить свое достоинство, но и укрепить уверенность в себе, показав окружающим, что мы заслуживаем уважения, несмотря на все. Не переживайте, такие моменты знакомы каждому. Удивительно, но правда заключается в том, что вы обладаете гораздо большим контролем над своими реакциями, чем можете подумать. В этом видео мы поделимся эффективными советами и психологическими приемами, вдохновленными мудростью стоицизма. Эти стратегии помогут вам не только с достоинством справляться с трудными ситуациями, но и укреплять свое положение в глазах окружающих. Для начала давайте разберемся, почему вы иногда оказываетесь в таких ситуациях. Часто это происходит не потому, что вы не нравитесь людям или у них есть личная неприязнь. Проблема, как правило, кроется в том, что некоторые люди пытаются возвыситься за чужой счет. Они считают, что, принижая других, могут выделиться. Такое поведение встречается не только на работе, но и в других социальных ситуациях. Стоическая философия учит нас, что уважение — это не то, что можно требовать или навязывать другим. Напротив, оно связано с тем, как вы ведете себя и устанавливаете границы своей самооценки. Как сказал Марк Аврелий, вы имеете власть над своим разумом, а не над внешними событиями. Главная цель — это не просто справляться с неприятными ситуациями, а создать атмосферу, в которой уважение к вам будет естественным. Это значит, что никто не сможет использовать вас как инструмент для укрепления своего имиджа. Важно показать, что вы знаете себе цену и не поддаетесь на дешевые замечания. Эти небольшие, но мощные стратегии помогут вам выстоять в любой ситуации. Первое впечатление — это фундамент, на котором строится восприятие вас окружающими. Интересно, что оно больше зависит не от того, что вы говорите, а от того, как вы себя ведете. Представьте, что вы на деловом мероприятии, и кто-то направляется к вам с протянутой рукой для рукопожатия. Если в этот момент вы демонстрируете равнодушие или недостаток уверенности, это может оставить неприятное впечатление. Стоики прекрасно понимали значение поведения и осознанной самопрезентации. Простые действия, такие как, кстати, установить зрительный контакт при приветствии, не только проявляют вашу вежливость, но и показывают уважение к собеседнику. Эти жесты формируют отношение других людей к вам и укрепляют ваш имидж. Пример из жизни. На одном профессиональном семинаре был участник, который выделялся своим поведением. Каждый раз, будто приветствие с коллегой или благодарность обслуживающему персоналу, он вставал, устанавливал зрительный контакт и активно участвовал в общении. Это не выглядело нарочито, но оставляло неизгладимое впечатление. Люди уважали его за искренность и уверенность. Когда вас прерывают в разговоре, особенно на публике, это может быть неприятно. Естественная реакция — раздражение или даже веский ответ. Однако такое поведение лишь усугубляет ситуацию и заставляет вас выглядеть менее собранным. Стоическая философия учит нас, что сила заключается не в контроле над другими, а в контроле над своими реакциями. Попробуйте сделать паузу и посмотреть прямо на человека, который вас прервал. Спокойным взглядом покажите, что его поведение было неуместным, но не агрессивным. Это молчаливое послание говорит громче слов. Сохранение спокойствия позволяет вам не только отстоять свое право на мнение, но и демонстрировать уверенность. Пример. На деловом собрании, когда вас прервали, не нужно спорить или повышать голос. Просто остановитесь, посмотрите на собеседника сдержанно, а затем спокойно продолжите свою мысль. Эта реакция работает не только на деловых встречах, но и в любых других социальных ситуациях. Когда в компании друзей кто-то пытается поставить вас в неловкое положение с помощью шутки, важно сохранять спокойствие и уверенность. То, как вы отреагируете, определяет дальнейшее развитие ситуации. В этот момент стоическая философия становится мощным инструментом для управления эмоциями. Не стоит сразу вступать в спор или защищаться. Вместо этого спокойно и уверенно покажите, что вы не воспринимаете эту шутку как унижение. Это может быть простое молчание, взгляд или сдержанная реакция, показывающая, что вы уверены в себе и не позволите другим манипулировать вами.